Если вы встретили это видео, то удача уже стучит в вашу дверь. Давайте же посмотрим, что это за удача. Ну, не забывайте, это общий расклад, за личным пишите мне в Telegram. Ссылка в описании профиля, других номеров нет. Выбирайте первый, либо второй вариант. Первый, второй, подумали. Итак, первый вариант. Карта дом. Дом у нас это недвижимость, покупка, продажа, крепкие серьезные отношения, а также создание семьи. Вот кому выпал первый вариант. Того ждет либо любовь, брак, создание семьи, свадьба, либо что-то связано с недвижимостью. И второй вариант. Так, тут пришло время собирать урожай. Обычно коса у нас такая не очень позитивная карта, но у нас здесь на этой колоде снопы пшеницы, уже собран урожай. Пришло время собирать урожай. Какой-то мужчина идет в вашу жизнь, девчонки. Мужчина из прошлого, он идет в вашу жизнь, с кем вы, возможно, уже разорвали отношения. Вот, и мужчина идет с каким-то очень ценным предложением. Возможно, понял, что не может без вас жить. Смотрите, он может не просто там ногами прийти, да, приехать, а написать, получите весточку, известие, какое-то предложение он вам озвучит. Может, захочет опять с вами встречаться и помириться, а может, скажет, выходи за меня замуж.